Я хочу благословить себя и вас Словом Божьим. И в течение месяца Бог даст жизнь. В этом же ракурсе я буду развиваться, чтобы делиться Словом Божьим с разных сторон. То, о чем мы будем говорить, слушать и молиться в течение этого месяца, начиная с сегодняшнего дня до конца января, это слова или слова, над которыми я очень много работал и думал. Некоторые вещи, которые я буду говорить с вами, если 10 лет назад вы спросили бы у меня, я не мог бы ответить точно. Или я вообще не мог бы ответить. Это судьбоносное Слово Божье. Можно забыть все, что мы были научены все эти годы, но в течение этого месяца, все эти 4-5 проповедей никогда не надо будет забывать. Аминь. И я хочу, чтобы это слово не принесло нам страх, но чтобы это слово принесло нам мудрости, которая поможет нам оставаться верующими, спасенными на Божьей волне. Аллилуйя. И мы понимаем, что самое главное для жизни человека или для человека. Однажды один священник разговаривал с одним пастором. И он спросил: вы пастор? Да. Вы помогаете людям спастись? Да. Он посмотрел на него, он сказал: но как я вижу, как вы делаете, я не уверен, доведете ли вы людей до неба. Когда я слышал этот кусок разговора, сначала я засмеялся, а потом прошло время, эти мысли крутились опять во мне. То есть один служитель спрашивает другого служителя и говорит: все, что я видел, все, что я слышу, что вы делаете, вы говорите, доведете ли вы людей до неба? И в моем сердце мысли вернулись обратно. И мы понимаем, что воля Божья есть то, что все люди пришли именно ко Христу. Мы можем или мы должны прийти ко Христу, Иисуса Христа, чтобы в Нем Бог Отец принял нас, возродил нас с неба, и мы были кандидатами для Царства Небесного. То есть, мы можем помочь себе и другим прийти, как язычники, безбожие, прийти к Богу, как Христу. Но все не только на это заканчивается. Мы должны помочь себе и другим, чтобы оставаться во Христе, прийти или достигнуть Царства Небесного. Аминь. Люди могут жить на земле и никогда не прийти к Богу, не прийти ко Христу. И люди, слушайте меня, пожалуйста, могут жить, прийти к Богу, прийти ко Христу и быть рожденными, но по каким-то причинам не дойти до Царства Небесного. Наша тема сегодня называется «Вознесение Церкви». Я об этом никогда не говорил, потому что этот вопрос для меня очень сложно был. Я должен был исследовать и то, что старшие братья учат, и Слово Божье, и разные свидетельства, чтобы сделать вывод. Сегодня и в эти дни мы празднуем Рождество и наступающий Новый год. Аминь. В то же время мы понимаем, что есть праздники для земной жизни, а есть праздники для небесной жизни. Те праздники, которые мы имеем, Новый год или Рождество, Пасха,
50 жатвы. Это Божьи праздники, но они для земной жизни. Но есть Божьи праздники для небесной жизни. Самое первое, слушайте меня, пожалуйста, самый первый Божий праздник для небесной жизни – это пришествие Христа. Давайте мы откроем Библию, прочтем книгу Откровения, мы начнем с конца. 22 главу, и мы читаем с 11 стиха. Неправедник пусть делает еще неправду. Нечестивый пусть еще оскверняется. Праведник дотворит правду еще. Откровение 22, 11. А святой да освящается еще. Се гряду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. 17 стих. И Дух Святой, и невеста, то есть церкви, пусть говорят, приди, и слушающий да скажет, приди. Это местописание говорит нам о временах или о времени, когда Иисус Христос, Сын Божий, который родился когда-то через Деву Марию, то Рождество, о котором мы говорим сегодня, это праздник для нас. Он был распят, и мы будем праздновать Пасху, это праздник для нас будет. Он был вознесен, ныне сидит от Иисуса Отца. Он сам, говоря об этом, он говорит, человек высокого ранга пошел принять царство и вернется. То есть определенный день, когда Иисус Христос вернется для тех или за тех, кто принадлежит Ему. Библия говорит, на самом деле это великий день и день праздника. Этот день Дух Святой в это время, находясь на земле, ожидает этот день. И Библия говорит, что Дух Святой вместе с невестой, невеста это церковь Иисуса Христа. Церковь Иисуса Христа в процессе ожидания на земле называется невестой. После вознесения на небе, эта церковь будет называться женой. И тогда это будет брак агнца на небе. Поэтому Иисус готовится, чтобы прийти взять свою невесту. Аминь. И церковь должна готовиться. Дух Святой помогает церкви. Поэтому написано, Дух Святой и невеста, то есть церкви, они готовятся. И в этой подготовке их сердце Духа Святого и сердце церковь, то есть твое и мое сердце, кричит и должен кричать, гряди, Господи. Почему? Потому что мы ждем Тебя. Потому что как невеста ждет жениха. Если люди договорятся жениться, они на какое-то время отлучены друг от друга, не видятся. И говорят, что они встретятся только в ЗАГСе. Каждый ждет этот день. Каждый рассматривает, какой пиджак он одет, и какой юбка или плащ оденет. Не дай Бог, что там будет пятно. Каждый готовится. И в это суббота, когда они должны в час дня встретиться в ЗАГСе, никто не позволит себе заболеть. Никто не позволит себе сломать ногу. То есть с утра эта девушка не сможет просыпаться этот день. Она даже ночью не спала, потому что сердце бьется, она ожидает. Он всю ночь не спал, если не спал, то кусками, в 4 часа он уже бодр. Чтобы не проспать этот день, время, часы становятся самая главная вещь. Смотри на часы, сколько минут, где будут пробки. То есть
озабочена этим ожиданием, чтобы встретиться. Библия говорит, что именно церковь должна иметь такое сердце, которое пребывает в глубокое, трепетное ожидание. Самое первое, настоящий праздник для детей Божьих – это возвращение Христа. Гряди, Господи! Гряди, Господи! Гряди, Господи! Иисус Христос вернется. Библия говорит, если верующие в Иисуса Христа ищем благословение, исцеление, служение, даже становимся апостолами, если мы живем на этой земле, и мы надеемся на Бога, который благословляет нас, который может даже делать нас богатыми, но при том мы не думаем о возвращении Христа, лучше было бы для нас не быть верующим. Я об этом буду читать скоро. Все, что Бог дает нам на земле, по обетованию, по любви к нам, по милости, все важно, но это не главное. Поэтому, если мы только в этой жизни надеемся на Христа, не ожидая Его воскресения или возвращения, то у нас проблемы. Библия говорит, живя со Христом, будучи верующими в Бога Иисуса Христа, мы должны иметь сердце, которое находится в ожидании, что рано или поздно, а скорее скоро, скажи скоро, Иисус Христос, как жених церкви, как будущий муж церкви, скоро вернется. И наше сердце должно желать возвращения Христа. Желаем ли мы возвращения Христа? Говорим ли мы об этом? Иногда бывает у родителей, что молодые встречаются год-два, а потом родители зовут дитя и говорят, скажи, когда же вы поженитесь? Для родителей это нормальный вопрос, правда? Конечно. То есть Бог на небе готовит своего Сына Иисуса для женитьбы. Конечно, это образно говорится. Это значит для слияния. Когда Христос действительно будет в нас, и когда мы действительно будем со Христом, и мы увидим Его лицом к лицу. Тот Иисус, о котором мы читали в Библии, который мы собираемся, поднимаем руки, молимся, мы Его никогда не видели. Но Библия говорит, это будет тот день, когда мы увидим Его в собственной персоне. Когда мы увидим улыбку Иисуса, когда мы увидим глаза Иисуса, когда мы увидим свет Иисуса, когда мы увидим красоту Иисуса, когда мы увидим объятия Иисуса, когда мы увидим могущество Бога во Христе Иисусе. То есть для нас это должно быть самое главное во всей христианской жизни. Является ли это самое главное в нашей христианской жизни? Давайте прочтем еще одно местописание. Бог желает, чтобы все люди на земле, будучи безбожными, пришли к Богу, к Иисусу Христу, чтобы Бог возродил нас для Царства Небесного. И дальше не на это заканчивается. Бог желает, чтобы мы сохранились во Христе до того дня, как Господь Иисус вернется, чтобы восхитить свою церковь. Для всякого человека есть путь к Богу. Это Иисус через покаяние. Но для всякого покаянного и рожденного свыше остается еще другой отрезок пути, чтобы дойти, скажи дойти, дойти до того часа, когда Иисус Христос, наш Господь и жених церкви, вернется и придет и заберет свою церковь. Долговечная цель Бога не в том, что мы просто были верующими, радовались благословениями на земле. Если это была главная цель Бога, тогда Бог сделает так, что мы жили вечно на земле. Иисусу не надо было возвращаться. Наша жизнь на земле, хорошая ли или плохая,
она короткая, и она имеет начало, она имеет конец. Давайте прочтем 1 Фессалоникийцам. Мы читаем 4 глава, 13 стих. Это апостол Павел учит церкви, говоря: «Не хочу оставить вас, братья и сестры, в неведении об умерших», то есть о тех, которые уже умерли, «чтобы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то умерший во Христе Бог приведет с Ним, с Иисусом. Ибо все говорим вам словом Господним, что мы живущие, которые остались или остаются до пришествия Господня, не предупредим умерших. Потому что сам Господь при возвышении, при гласе архангела и при трубе Божией сойдет с неба, и мертвых во Христе воскреснут прежде. Потом все те, он говорит здесь, мы, которые останемся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в сретение Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. И он говорит: итак, утешайте друг друга всеми словами. Слова, которые мы делимся сегодня, это слова утешения. Не это слова, чтобы ругать нас. Это слова утешения в предупреждении и в том, что мы поправили свои светильники. Аминь. Павел говорит, что есть время проходит, некоторые люди, и верующие и неверующие умирают физически. Но остаются или будут оставаться другие живых в жизни, физически. Но есть день, когда Иисус Христос, получив полное царство от Отца, вернется на землю, чтобы восхитить, взять те, которые ожидали его спасения. Слушайте меня, пожалуйста. Павел говорит, что сначала будет труба, сначала будет голос архангела. Этот голос иллюстрирован в некоторой притче Иисуса, где написано 10 дев ожидали возвращения или прихода жениха. Но как была ночь, они устали ожидать, и все заснули. У каждого при том был сосуд с маслом и светильник. И когда все заснули, некоторые, находясь в состоянии ожидания, они сохранили масло и светильник горел. А другие не позаботились о масле, о запасе масла, и светильник погас. И когда жених уже приходил, все спали, но кто-то воскликнул: «Встаньте, ибо жених идет». Это есть голос, который тогда не человек будет говорить, это будет говорить архангел. И этот голос будет сопровождаем чем? Трубой. Там написано, будет трубить. Такая труба, такой голос трубы, голос архангела зазвучит от края до края земли. Сегодня, когда мы сидим здесь днем, день, где это ночь? Правда, да? Эта труба, голос архангела вострубит до такой степени, что все, в которой есть дыхание жизни, проснется. Не важно, какое время, не важно, как человек был пьяный, не важно, в каком состоянии он был.
все проснется. Я верю, что даже букашки все проснутся. Такой крик архангела и труба никогда не было. И никогда не будет. Это будет единственный раз, когда все творение услышит такой шум, такой будильник, что все проснется. И Библия говорит, но когда это будет звучать, прежде всего, мертвые, те, которые умерли во Христе с верой, они сохранили веру до конца, но умерли. В живых Христос еще не пришел, но они умерли. Но при том Иисус приходит, они находятся в смерти. Библия говорит, что они прежде услышат эту трубу и проснутся. А те, которые в то время останутся или остаются в живых, они резко изменятся. И одни воскреснут, и другие, которые находятся в живых, они резко изменятся, и те, и другие поднимутся. Поэтому есть слово восхищение. Поднимутся и соединятся с Господом. Они будут видеть Иисуса лицом к лицу точно. Это будет не видение, это будет не сновидение, это не будет какое-то пророческое, какое-то понимание, это будет четко, конкретно, намного яснее, чем ты меня видишь. И все таким образом, именно те, которые сохранили веру до конца, но умерли, и другие сохраняют веру, будучи еще в живых, те и другие соединятся и мгновенно соединятся с Господом Иисусом Христом. Услышите учение о вознесении церкви и о приходе Иисуса окончательно, что мы записали это в сердце, на скрижале нашего сердца, потому что это самая главная весть церкви. Хорошо. Павел учит нас, что мы утешали друг друга этим словом. Когда эти люди, рожденные, народ Божий, соединятся с Господом, тогда исполнится Слово Божие, что Он есть Господь, господствующий и Царь царей. И тогда церковь, рожденная свыше, соединившись с Христом, они будут царствовать в измерении Духа. Это будет не на земле, это будет в небо. Там написано в воздухе. Есть такое измерение неба. Но люди, которые останутся на земле, они не будут видеть этих. Они не будут видеть Иисуса. Не будут видеть. Только те, которые будут взяты, они увидят Иисуса, и они скроются в определенное измерение, которое Павел называет в воздухе, которое Павел называет в небе. Слушайте меня, пожалуйста. Есть количество дней, количество месяцев и количество годов, когда церковь будет находиться в это соединении с Христом именно в то небо, в воздухе. Слушайте меня, пожалуйста. Притом на земле много людей останутся. И также в смерти те, которые не были верующими, но умерли, они не проснутся. Те, которые вы живы, которые не верующие были, и не, которые были верующие, но неправильно сохранили веру, они не изменятся и не поднимутся. И тогда будет плач на земле. Поэтому в Откровении, слово, которое мы читали прежде, там Иисус сказал: «Я гряду, и возмездие мое со мной». Он придет не для того, чтобы бить людей. Нет. Он придет, чтобы восхитить свою церковь. Но он понимает, что когда он возьмет свою церковь, Дух Святой, который дает нам силу покаяться, который дает нам силу молиться, который дает нам силу любить друг друга, который дает нам силу приветствоваться, который дает нам силу улыбаться, который дает нам силу зарабатывать и наслаждаться жизнью, он будет взят вместе с церковью. И те, которые останутся на земле, церкви, люди церковные, которые правильно сохранили веру до конца. Скажи, правильно сохранили веру.
Повтори еще раз. Скажи еще раз. Это и самая главная тема на сегодня. Правильно сохранили веру до конца. До конца означает до смерти или до пришествия Христа. Слушайте меня, пожалуйста. Те, которые неправильно сохранили веру, и те, которые вообще не уверовали, будучи мертвы, они остаются в могиле. Будучи живы, они остаются в живых. Но земля изменится. Дух Святой будет взят. У людей будет отсутствовать желание покаяться. У людей будет отсутствовать любовь не будет в сердцах людей. На земле радость покинет эту землю. У людей не будет слов и желаний для молитвы. Вы со мной? Давайте прочтем еще одно местописание. Почему говорим о неверующих, что они не будут взяты? Почему говорим о верующих, которые не сохранили правильно веру до конца? Оказывается, можно сохранить веру правильно, а можно не сохранить веру правильно. Давайте откроем Евангелие от Луки и прочтем слова из самого уст Иисуса Христа. Так же, как было с 28. Евангелие от Луки, 17 глава, с 28. Так же, как было в дни Лота, ели, пили, покупали, продавали, садили, строили. Но в день, в который Лот вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и серный, и истребили всех. Так будет и в тот день, когда Сын Человеческий явится. Мы читаем дальше. 34 стих. Сказываю вам, это Господь Иисус говорит, в ту ночь двое будут на одной постели. Один будет взят, другой останется. Две будут молоть вместе. Одна возьмется, а другой останется. Двое будут на поле, на работе. Один будет взят, другой останется. И потом ученики спросили: Господи, когда же произойдет все это? Иисус ответил: где труп, там соберутся и орли. В другой книге он объяснит им: когда вы увидите по всему лицу земли и будете слышать о землетрясении, о войнах, о том, о другом, о бедствии, он говорит: знайте, это признаки говорят о моем приближении. Это не конец, но это начало болезни, которое подсказывает, что Сын Человеческий уже при дверях. Братья и сестры, сегодня мы живем в то время, когда Иисус Христос уже обулся. Одеться он давно оделся. Сейчас мы живем в то время, когда Иисус Христос обулся. И ему остается только оторвать ногу, чтобы сделать шаг. Как только он оторвет ногу с земли неба, то есть с неба, там, где он стоит, труба вострубит. Потому что шаг, когда он сделает, он не поставит ногу перед собой, он поставит ногу уже в воздухе. Иисус сказал: посмотрите, что было во времена Ноя. Когда Ной строил ковчег. Итак, прообраз ковчега – это церковь, которую Иисус строит сегодня. Он говорит людям везде: перестаньте грешить, измените свою жизнь. Они не веровали. Когда
ангелы пришли, чтобы помочь спасти Лота в Содом и Гоморре. Никто не принял это к сведению, никто не понял, что пришел конец. Все зажигали, как вечера и третьего дня. Так и земля во времена Ноя и земля во времена Лота пережили истребление. Когда все женились, входили замуж, праздновали Новый год, зажигали, никто не думал, что это уже происходит. Иисус сказал, берите оттуда пример. Слушай меня, пожалуйста. Во времена Лота было несколько сотни тысяч на земле. И в город, где он жил, там не было только 100 человек. Несколько тысяч. Содом и Гоморра. Сколько душ спаслись? Лот, жена и 2 дочери. Но жена вроде спаслась, но не доспаслась. Аминь? Конечно, я говорил об этом, что мы можем прийти ко Христу, но мы должны правильно сохранить веру до конца. То, что мы пришли ко Христу, да и аминь, мы уже спасены. Спасение – это процесс. Мы поставили ногу на рельсы, и мы уже двинулись. Но мы еще не приехали в Париж. Мы еще по пути. Потому что венчать не начало, венчать конец. Но между концом и началом есть путь. И мы можем потерпеть кораблекрушение по пути. Поэтому правильно сохранить веру до конца. 2 вещи. Прийти к вере, принять веру, которая однажды была предана святым. Второй, сохранить веру правильно, скажи правильно, до конца. И тогда Иисус, когда придет, и тогда Он говорит. И во времена Ноя, который строил ковчег, несколько сотни тысяч жили вокруг, Он говорит многим. Сколько душ спаслись, вошли в ковчег? 8. И среди несколько миллионов, 8 спаслись. 8. Почему Господь Иисус говорит нам об этих переживаниях? Он говорит, что есть опасности, что 100 начали правильно, а только 3 или 2 дойдут до восхищения. Когда Бог говорит нам, Павел говорит, утешайте этим друг друга. Это, с одной стороны, утешение, но с другой стороны, это утешение к чему-то побуждает нас. А если будем читать послание апостола Петра, вообще там он говорит, начиная с неба, говорит, ангелы, которые не сохранили, они были уже ангелами, они жили с Богом, но когда они не сохранили свои достоинства, Бог сделал, выгнали оттуда. Некоторые связали в мраке, под водой реки Ефрата. А потом он говорит, многие Господь вытащил из рабства, из дома фараона. Сколько вошли в обетованную землю? Все имели одну судьбу, что все вошли и радовались в обетованную землю. Но сколько? Из несколько сотни тысяч, сколько вошли в обетованную землю? 2. Поэтому Иисус говорит, однажды, когда Господь Иисус совершил свое служение, после воскресения своего, в течение 40 дней, Он проводил время с учениками, чтобы учить их дальше от Царства Божия. Последний день, 40-й день, Иисус был взят. И когда Он поднимался, ученики смотрели, как Он поднимался в воздухе. И вдруг появились ангелы, которые спустились к ребятам и сказали, к апостолам сказали, что вы смотрите на него так? Как он уходит от вас, точно так же он и вернется. Это написано в Библии. Но Иисус говорит, когда он вернется, теперь посмотрите, он говорит, 2 будут лежать на одной постели, речь идет о семье. Один будет взят, другой останется. С одной стороны, в семье некоторые люди могут быть неверующие, не приняли Христа. Сегодня мы видим семью, где муж спасся, рожден свыше, дитя Божие, а жена не хочет его слышать. Или дети. Дети спаслись, а родители наезжают на детей, хотят их слышать. Или наоборот.
Господь сказал, один будет, некоторые будут взяты, а другие останутся. Когда он говорит о постели, он говорит точно о муже и жене, которые спят вместе. Есть опасность, что мы можем жить с человеком, который не Божий. Когда ты будешь взят, он или она останется. Никто не желал бы, чтобы жена или муж остался. Потому что те, которые останутся, у них есть другая судьба. Именно в период времени, когда Иисус заберет церковь, те, которые правильно сохранят веру до конца, и они будут скрыты от человеческого ока в воздухе царствовать, там время ограничено. Называется тысячелетие царствования Христа с церковью. На земле люди будут съедать друг друга, убивать друг друга, и тогда появится, об этом я поговорю в будущем, потому что у меня 5-й тема, когда появится, тогда печать звери и преследование, сильные гонения, которые никогда земля не видела. Но это я поговорю в будущем. Поэтому, если человек не будет взят карантин, вообще нет шанса, что он спасется. Есть, но мало. Потому что такие гонения, которые будут на земле, люди будут резать друг друга заживо. Мы прочтем это в Писании. Поэтому лучше спастись. Но Иисус сказал, один будет взят, другой останется. Предполагается, что тот, кто был остался, он не верующий. Но еще другое предположение, что тот, кто остался, это тоже верующий, но который неправильно сохранил веру до конца. Вот это меня больше беспокоит. Он сказал, двое были на поле. В данном случае это про образ работы. Или где мы проводим время с друзьями. Он говорит, некоторый или один будет взят, а другой останется. Предположим, что те, которые остались, они не были верующие. Они не принимали Христа, не рожденные свыше, не кандидат для Царства Небесного. Но предположим, что те, с которыми мы ходили, мы работали, мы общались, были даже на празднике Новый год, кушали вместе, остались. Почему? Потому что они были верующими. Но они не смогли сохранить веру. Правильно сохранить веру до конца. Вот об этом говорит Иисус. Двое лежали на постели. Один взят, другой останется. Две женщины работали на кухне. Одна, там написано одна. Одна взята была, другая осталась. Ребята тусовались где-то. Группа ребят были взяты, одна группа осталась. Молодые люди проводили время в парке, договаривались, когда они поженятся. Жених взят, невеста осталась. Или наоборот, эта девушка взят, а мальчик остался. Это будут жуткие времена. Да сохрани нас Бог, и да поможет нам, чтобы мы правильно сохранили веру до конца. Аминь. Давайте откроем еще одно местописание. Теперь вопрос. Что же может сделать так, что человек не будет взят Господом и останется на лютое гонение при Антихристе, когда он откроется полностью? Что же может сделать так? Два ответа. Один ответ. То, что человек никогда не уверовал в Господа и не родился свыше. Иисус сказал, кто будет веровать и креститься, спасен будет. Второй. Человек спасся, покаялся и крестился, родился свыше, но, живя еще на земле, начал жить так, что он не сохранил веру до конца. И он тоже останется. Откуда мы знаем? Из Библии. Слушайте меня, пожалуйста. Братья и сестры, я умоляю вас Христом себя и вас. Это ложь. Когда звучит такое учение, что если человек стал дитя Божьим, принял водное крещение, получил дар Духа Святого, родился свыше, что он никогда не может отпасться от благодати. Это ложь. Я знаю, что есть люди, которые так учат. Я не обвиняю их. Но Библия говорит нам другое. Если бы это не так, тогда бы мы не прочитали в Библии то, что я прочту скоро. Это ложь. Слушайте.
однажды я случайно увидел какой-то рассказ по интернету. Это было давно, несколько лет назад. Один священник, католик, он говорил, ему задали вопрос о спасении. Он сказал, смотрите, спасение подобно как женщина. Когда семья желает иметь ребенка, раз женщина забеременела, они уже радуются, что имеют ребенка. Правда? Но они имеют этого ребенка, вроде это уже их ребенок, но не до конца. Пока этот ребенок не выйдет из утробы мамы. Между тем, когда женщина забеременела первые дни, и рождение в больнице, когда ребенок вылупится, и мы будем его трогать, есть время. Поэтому ребенок есть при зачатии, но он может не быть при рождении, правда? Поэтому, когда женщина забеременела, и она сама, и интуитивно, и родители, и муж, и больница, и врачи учат ее, как же жить, чтобы эта беременность развивалась и в конце концов на полного дня дать рождения. Правда? А если она станет пить, курить, драться на улице, что кто-то ударит ее по животе, она начнет жить, как вы думаете. Есть 100% уверенность, что этот ребенок выйдет с него полноценно? Скорее всего, нет. То есть вроде будет ребенок. Когда услышите этот пример, мне все стало на месте. Поверьте мне, нам кто-то должен помочь. Я путался всегда. Вроде спасены, вроде не спасены. Вроде уже рождены свыше. Вроде мне доказывали, что рожден от Бога, не грешит. Вы уже дети Божьи. Раз уже дети, уже все. Пока это священник. Я слушал, я сказал, вау, мне все стало, я понял. Потому что я до этого не очень понимал. Поймите меня правильно. Примите это благословение. Если эта женщина начнет биться, курить, блудить, что-то не знаю, ходить по морозу, скоро будет выкидыш. Вроде ребенок был, но потом ребенка нету. Также, вроде он родился, он не родился. Он вроде спасся, но он не спасся. Вот об этом идет речь. Поэтому Иисус сказал, один будет взят. И ничего не сделаешь. Почему? А если он уже был верующий, значит он неправильно сохранил веру до конца. Как эта женщина, она неправильно сохранила беременность до рождения. Вы меня поняли? Поняли вы себя, как Иисус спрашивает? Поняли вы себя? Аминь. Давайте теперь прочтем Петра. 1 Петра, 4 глава, мы читаем с 17 стиха. Ибо время 1 Петра 4:17. Ибо, потому что время начать суду с Дома Божьего. Люди читают, так написано на таком русском языке, не очень понятно, что это значит. Это значит, наступает время, когда будет совершаться суд Божий. Где? В церкви. Время начать суду в Доме Божьем. Когда говорим Дом Божий, мы не говорим о поместной церкви, Дом Божий, где мы находимся. Мы не одни Дома Божьи на земле. На земле у Иисуса много поместной церкви, которые помазаны, которые благословены. Мы просто выходим как маленькая часть в большую часть. Аминь. Поэтому никогда не преунижайте какую-то церковь. Они тоже дети Божьи, такие же, как мы. И мы все призваны к этому. Каждый, в любой церкви, где бы ты ни был, призван сохранить, правильно сохранить веру до конца. Петр говорит, ибо время начаться суду с Дома Божьего. Теперь слушайте, самая жалкая вещь, которая меня тревожит. Если же прежде с нас начнется суд, то какой конец не покорившимся Евангелия Божия? Дальше. Если праведник едва спасается, то грешник
где явится. О чем говорится? Очень просто. Мы привыкли к тому, что на небе будет главный суд. Об этом я поговорю позже, более подробно. И говорят, что мы знаем, говорят, и так и есть, что кроме главного суда для всех людей на земле будет тот суд, где будут судить только спасенные со Христом, то есть невеста его. Это называется суд Христов. Вот. Но слово суд относительно. Но Петр здесь не говорит о суде Христовом. Нет. Он говорит о суде. В том ракурсе, о чем говорит Иисус. Слушайте меня, пожалуйста. Это суд имеет две части. С первой стороны, это суд происходит, когда мы еще живем в церкви. Когда мы еще что-то делаем плохое, Бог иногда может судиться с нами. Правда? Поэтому иногда Бог наказывает. Это суд и называется наказание. Кого любит Господь, того Он и наказывает. Вот наказание иногда в Библии называется суд. Это с одной стороны. Другая сторона этого суда, это когда один будет взят, а другой останется. Вот это оставление и есть суд для него. Вы меня услышали? Хорошо. Библия говорит, что суд такой начнется из Дома Божьего. Таким образом. Один будет взят, другой оставлен. Но если Христос еще не пришел, если мы упорствуем в грехе, Бог высвобождает наказание как суд, чтобы уразуметь, что мы сделали, исправились для того, чтобы мы не остались окончательно, когда Иисус вернется. Он говорит, если праведник, то есть рожденный свыше христианин, он говорит, едва спасается. Это означает, что немногие праведники спасутся без проблем. Если праведник едва, почему едва? Мы-то знаем, что он праведник, он спасен будет. Почему он говорит, праведник, он же праведник, но почему это едва спасается? То есть еле-еле спасается. То есть значит, что чуть остался. Значит, есть вещи, которые могут сделать так, что, будучи даже праведниками, едва спасаемся. Если человек не уверовал, кранти, бесполезно, потому что тут ходит праведник спастись. Вы видели, с какой интонацией он кричит об этом? Тут ходит праведник, который 10 лет ходил в церковь, ходит ему спастись. Но при том еле-еле спасается. Слушайте меня, пожалуйста. Почему? Потому что у Бога есть условия и требования. Об этом я говорю в следующее воскресенье. Главное условие Бога, чтобы это еле-еле не имели места в нашей жизни. Иначе мы все еле-еле спасемся. А это слово еле-еле означает, есть риск вообще не спастись. Но как это? Он же назван праведником. Меня учили, когда человек праведник, он уже всегда с Богом. Петр говорит, не обязательно. Но у меня есть энтузиазм. Я должен знать, что же может сделать так, что даже праведник едва спасается. Значит, есть на то причина. Бог не капризный. Пришел, посмотрел, спустился с неба и спасил. Я пришел взять свои. Так, вот это мне нравится, вот это нет, я беру это оставляю. Не так. Значит, есть условия и критерии, по которым он возьмет некоторые, вознесет некоторые легко, а другой, он как-то хоть вознесет, он еще подумает несколько минут, вообще превратит тебя и поднять тебя или нет. То есть еле спасутся. А если вообще верующий человек, который неправильно сохранил веру до конца, но у него вера была, он слышит Слово Божие, он в чем-то был хорош, но Бог оставил его, это еле-еле будет сопровождаться, потому что там будет самое великое гонение. А еще вопрос, сохранит ли веру он при таких гонениях? Сейчас, когда нет гонений, он не мог спасться. Но когда появится антихрист в собственной персоне, сможет ли он сохранить веру? А вот тут, это еле-еле станет хуже. То есть, это едва дают 0,0001% спасения. Когда у нас нет гонения,
праведник еле-еле спасется. А что будет при серьезной гонении, когда будет ставить печать? Как это будет? Да поможет нам Бог. Нам надо сделать все возможное, чтобы когда Христос придет,